И всем привет, с вами Роман. Мы сегодня играем, как обычно, в Clash Royale. И мне осталось чуть-чуть, чтобы добить до... чтобы добить... то 400... Нам осталось слить одного гномика. И все. Понимаю. Так, ну самого начала игры кидает ее, а я кину. Ну давай, быстрее, заходи во все, ура. Все, получай. Прикольно, получай тогда вот это и получай тогда порцию говна, вот. Простите за говно, я нечаянно просто. Я после катки в... Да, я еще играю в нус-версию, можете этому не удивляться, некоторые тоже играют в нус-версию и обычную версию тоже. Блин, я потому что потратил огненный шар. А нет, не потратил просто. Ладно, короче, стопаю. Блин, у меня нет... Что даёсь, на эту сторону этого поставлю. Факапы. Получай. Какашки. О нет, он выпустил терпилыча, но я растерялся, я бы не знаю, что делать. Он меня с двух сторон закидал. Получай терпилычем в рот. Терпилыча номер 2. И получай. Получай еще вот так вот. Таким вот образом. Давайте. Но главное слить пеку и все. О, мой X эликсир. Бабах! Слил первую вышку. Ага. Используй запретный прием миньонов. Вообще офигенно. Я просто терпел лучше, чтобы они на него отвлеклись. Я смог их слить. Пока терпелыч будет идти, я выпущу вот этих вот надгробия и как раз добьет его. Удачи. Ну, вот какое-то вот такое вот у нас сегодня видео. Сегодня минуты я уже слил какого-то вот, простите за бота. Да, я знаю, что я становлюсь каким-то дураком. О, вот, 422. Когда же мне выпадет этот дракончик? Я хочу себе этого дракончика. Если будут какие-нибудь посторонние звуки, то я играю сейчас в наушники, но наушники не слышу. Сейчас, подождите-ка. Турнир. Какие турниры нафиг мне не нужны? Турниры пока что. Настройки. Ну, я вроде бы звук. Да. Да, все нормально. Хи-хи-хи-ха. Идем сливать чела какого-нибудь, чтобы он раскидался полностью. Мы кидаем принца это, чтобы он свои карты показал. Нет, армия скелетов, давай быстрее. Ну все, можно сказать, что он добрался. Да нет. Ха-ха-ха-ха.
Хам-ням-ням. Все, слил первую вышку. На-най. Получай. На-най. Получается, я уже второго сливаю. Так, получается, стрел у меня нету в запасе. Кидаем ее. Пиу. Друг друга слили. Ну, я могу даже не дефать их. Их же дефает сама эта вышка. Все чисто просто одного удара рыцаря хватает, чтобы убить всех. Нет, просто не мешайтесь мне. Он рыцарь задефал. Давайте проверим армию скелетиков. У него эти миньоны, точно вспомнил, миньоны. В цикле были. А у меня огненный шар был в цикле. Может быть, закинуть к тебе его и его? Удачи, мужик. Это вообще прям очень круто. Уже 2 катки затащил. И получаю я 25. Да блин. Вон. На 550 будет отсюда. Экзамен за 5 класс. Я такая звоню учительнице, говорю, у нас уезжают на соревнования. Что нам делать с этим УПР? Не знаю, мне на гробе больше помогает, чем она. Ну, она убивает, она может убить. Я не знаю, куда ее можно ставить. У меня просто нету дракона. А я поставил себе такую вот фигню прикольную. А у меня нету дракона. Ну вот, куда мне ставить, я не знаю. Так что вот, погнали дальше. Вторая арена. Так, у меня в цикле есть и рыцарь, и пека. Это раскрытие карты противника. Ага, он уже Ух. Простите, конечно же, я немного притупил. Ох, давай, рыцарь, убей его. Да, бля. Все, не дойдет живым. Ага, уже 2 слил таких. Есть терпивыч, которого я могу... О. Угу, научницы. Да, блядь, он миньонов поставил. Научница должен слететь любой ценой. Так, я миньонов отлечу, чтобы их вышка смогла зарядить. Все. Давайте хотя бы какой-то урон я должен пронести по вышке. Пусть хоть и не сильный, но какой-то. Попадаем по ним. Получается, каждый из них должен сейчас сдохнуть. Ну вот, как видите, сдохли. Еще армию скелетов создаем. И еще плюс
по 2 скелетика на голове. О, на 2х это все уже закидываем просто. Сейчас ставим мини-пеку. Потерпилыч будет идти за ними. Вот, все, сразу попадают не под пули. Сразу попадает Джианна под пули. А нет, они терпилыча слили. Терпилыч, держись, я кидаю под помогу. Блять. Что за хуйня? Ну, блять, простите, пожалуйста. Нет, он мне слил первую вышку. Ну, я выиграл. Внезапная смерть. 120 дополнительного времени. По двойной эликсир. Все, никто не должен помешать ему пройти очень хорошую проходку. Да не. Дайте пройти ему хорошую проходку. Все, выбил. Ну, все, всем до свидания, всем пока.